Шарль Теодор Анри де Кастер, бельгийский франкоязычный писатель, автор романа «Легенда об Уленшпигеле». Биография. Шарль де Кастер родился 20 августа 1827 года в Мюнхене, в семье управляющего делами папского нунция. Существует версия, что писатель был сыном нунция графа Шарля Мерси d'Аржанта, по другой версии, сыном его брата. По этому поводу бельгийский критик Южуэн замечает: будущий автор «Легенды об Уленшпигеле» был, несомненно, сыном своих родителей, даже если от этого и пострадал романтизм. Окончил университет, служил в Государственном архиве, в 1858 году выпустил книгу «Фламандские легенды», затем сборник новелл «Контес Брабанконс». В 1867 году было издано наиболее известное произведение де Кастера «Легенда об Уленшпигеле» и Ламме Гудзаки, об их доблестных, забавных и достославных деяниях во Фландрии и других краях, при создании которого де Кастер пользовался материалами старинных хроник, а также работами писателей и публицистов XVI столетия. На нидерландский язык де Кастера перевел известный писатель и участник движения сопротивления Этьен де Фрис. Произведение оказало влияние на писателей молодой Бельгии, на французского классика Ромена Ролана, известного белорусского писателя Владимира Короткевича, советского детского писателя Константина Сергеенко, автора популярной повести «Кейс Адмирал Тюльпанов». Книгу де Кастера высоко ценили Максим Горький, Стефан Цвейг, украинский писатель и антифашист Ярослав Галан, египетский поэт Хаха века Аптар Рахман Аль-Хамиси. Тиля Уленшпигеля упоминает Эдуард Багрицкий, Евгений Гинзбург в «Крутом маршруте». На его основе была создана пьеса Григория Горина «Страсти по Тилю», а затем и фильм Алова и В. Наумова «Легенда о Тиле». Самое известное предисловие к роману де Кастера написал Константин Паустовский. Всемирно известный австрийский и американский психиатр Вильгельм Райх взял к своей книге «Взгляни на себя, маленький человек» эпиграф из де Кастера: «Ты, ханжествующий обыватель, что потешается надо мной, ответь мне, чем живут твои политики с тех пор, как существует мир резнёй и убийствами». Ей Парнов сравнивает «Легенду о Тиле» с «Мастером и Маргаритой» М. Булгакова, современный российский писатель Д. Л. Быков, с Дон Кихотом и «Мертвыми душами». Самому писателю его главная книга не принесла при жизни ни славы, ни улучшения материального положения. В 1870 году его пригласили преподавать французскую литературу во вновь открытую в Брюсселе военную школу. Работа в военной школе не избавила писателя от бедности, кредиторы наложили арест на его жалование, но он продолжал писать. В том же 1870 году он опубликовал роман «Свадебное путешествие», в котором ощущается влияние Оноре де Бальзака. В 1874-1879 годах во французском журнале «Le Tour du Monde» публиковались путевые очерки де Кастера «Зеландия». Вторая незаконченная часть этих очерков «Нидерланды» вышла уже после смерти автора. Шарль де Кастер скончался 2 мая 1879 года от туберкулеза и диабета, не дожив до 52 лет. Ш. де Кастер изображен на бельгийской почтовой марке 1952 года. В музее Уленшпигеля в бельгийском городе Дамме есть экспозиция, посвященная Шарлю де Кастеру.